Ну, там же это ФСБ, КГБ, оно же всегда это в конечном итоге должно склонять к себе, там, агитировать, то есть фактически ты должен в глаза в глаза смотреть, там, увидеть душу, это, как сказал Буш в свое время, я посмотрел в глаза Путина и увидел там душу. Как, на что ответил другой, по-моему, там, кандидат, который баллотировался в президента Америки, что я я посмотрел в глаза Путина и увидел там дьявола. Ну, кто, кому чего? То есть. Понятно, что когда при личном разговоре ФСБ, КГБ всегда может переубедить Трампа. Поэтому фактически значит, встреча должна состояться в первой половине марта уже в Риаде. Скорее всего, это должна произойти в Саудовской Аравии. Аравия встреча, где Лили Путин будет пытаться убедить Трампа пойти на капитуляцию Украины, но думаю, это не свершится, и Трамп будет стоять на наших интересах, а интересы мы полностью свои удовлетворим, когда Келлог приедет значит, в середине февраля в Киев, и мы все четко обозначим все наши красные линии, через которые не сможет ФСБ, КГБ переступить. Но, честно, опасная встреча. Лучше не встречаться вместе вдвоем, а лучше встречаться втроем. Ну, например, Зеленский, значит, Лили Путин и, значит, Дональд Трамп. Втроем, наверное, было бы лучше встречи, чем если они встретятся без Зеленского вдвоем. Это очень опасная встреча, особенно для нас, потому что они могут договориться у нас за спиной. Ну, к сожалению, если такая встреча произойдет, не очень это будет хорошо, потому что один раз уже за нашей спиной договорились Джо Байден и Путин тогда еще был жив, да, что... Россия быстренько входит в Киев, завоевывает ее за пару недель, за два-три дня, да, Зеленский эвакуируется, и всем все прекрасно и замечательно. Но думаю, в этот раз уже такого не будет, не произойдет. Но в любом случае все равно опасно, если они будут сейчас с глаза на глаз. Необходимо все-таки делегация Украины, кто бы ее не возглавлял, да, вот это очень важно, чтобы они не встречались вдвоем, потому что в таких закулисных переговорах Дональд Трамп всегда проигрывает. Как вы считаете, тарифы Трампа, почему же скасовать их? Ну, вот он все это сделал на Луне без курса, и вот уже э, мексиканские тарифы на месяц переносятся. Канада вообще свои антитарифы вводит, что ударит по штатам еще сильнее, чем ударит по Канаде. Короче, э, как бы нерожденный ребенок, аборт со всеми этими тарифами, да, ну и, скорее всего, 10% с Китая, то же самое, к чему, скорее всего, не приведет. Я вообще вижу, что вернулся все, как было раньше, скорее всего, вернется, ну, максимум там, ну, поднимет он на 5-7%, да, то есть, ну, не более. Дякуємо влади. Отже, ще поговоримо із вами сьогодні. Чи відбуваються вже наразі таємні перемовини між Російською Федерацією та Україною, а, ну якісь такі не афішуючі? Ну а чого? Ну я точно знаю, що зустрічається Арахамія з значить, в Катарі, в духі, да, столиця Катара. І вони обо всьому там договорилися, якби от, Тому к нам скоро і Келок приїде в Київ, там, і так далі, і обмін полоненими. Будут происходить после этого. В общем, там более конкретная ситуация уже оговорена. Поэтому чего-то скрывать. Все четко, да. То есть все происходит в Катаре, в духе. И уже они встретились. Да? Ну, и, по телефону, и по телефону на этой неделе Дональд Трамп два раза говорил с Лили Путиным. В общем, это тоже есть такой инсайт, что два раза на этой неделе они говорили. Влад, які країни будуть дотичні до перемовин вже безпосередньо до того моменту, коли Україна з Росії буде підписувати підписувати певний якийсь договір? Які країни можуть бути дотичні до перемовин, брати участь саме безпосередньо в скажімо так фіксації перемир'я або перемоги або миру? Ну, три страны – це Соединенної Штаты, Росія, Китай плюс Україна, четверта страна. Ну і наши хотят, хотят Євросоюз пристроить, ну поки Євросоюз не підходить Трампу. Uh, Влада, Ну і також важливе питання По uh, полонені чи буде великий обмін, наприклад, всі на всі, або uh, в якомусь іншому uh, об'ємі. Ну, это хотя с Харар включаю, и действительно, значит, будет полный обмен всех на всех. Вот. Тем более, что такой символ, что действительно полный, полный обмен людьми. Да? Вот, то есть, толпа людей идет на родину, да, все вот такой как бы символ. Поэтому, дорогие друзья, заказывайте натальные карта, годовые соляры, всегда к вашим услугам по вайберу, по WhatsApp, легко со плюс 38, 63, 24, 63 6324 всегда к вашему услугам. Ну это самое это что действительно, так мы сможем вернуть абсолютно всех наших хлопцев и девчат. и вообще дети, дети еще дети еще будут возвращены, потому что еще и такой символ школа закрыта из-за эпидемии, дети играют, да? есть, еще дети будут возвращены. Владе, ну і власне також давайте поговоримо на рахунок того після уже перемоги, після того коли все завершиться, чи відбудеться все ж таки вибори президента в цьому році. Як ви вважаєте, як ви відчуваєте? Ну, октября, ну, скоріше, всього, вони пройдуть, а тим, що вже договорено, що всі будуть підписані осені. Я вже давно говорю на своєму каналі, Влад Россию на мой канал, підписуйтесь, що буде весной. А полные мирные договоренности, пакет мирных договоренностей будет конкретно подписан уже новым президентом Украины. И после переворота в Москве новым президентом Российской Федерации они уже там все подпишут. Понимаете, дорогие друзья, осенью. А выборы состоятся либо в сентябре, но я больше думаю, что в октябре, потому что в сентябре все-таки там будет коридор затмений и очень неблагоприятное время для выборов. Вот октябрь прекрасно подходит. Тем более, что после марта, да, у нас должно пройти 6 месяцев, ну и по всем конституционным нормам последнее воскресенье октября у нас всегда происходят выборы, например, президента. Или парламента. Однозначно, да, так, так, так. А чьи есть шансы в Зеленского стать президентом вдруг, и захочет захочет он рискнуть и взять на себя такую тяжкую нишу в <как> Смотрите, просто больше шансов у Зеленского было весной стать президентом, осенью больше у Залужного. Шансом. Если Залужный пойдет в президент, то он их выиграет. Но вроде бы договорились, что если пойдет Зеленский, то не пойдет Залужный, если пойдет Залужный, то не пойдет Зеленский, чтобы не расхитывать общество, да, вот, вот как бы вот такая ситуация. Но осенью, скорее всего, пойдет скорее на выборы Залужный, если все-таки он пойдет, конечно. ну понятно, если Залужный пойдет на выборы, то он их выиграет, скорее всего. Но если пойдет Зеленский и не пойдет Залужный, тогда выиграет Зеленский. Ну, а есть еще и третий вариант, это э, темная конячка у нас. Это, конечно же, есть такой у нас боксер Александр Усик. Всякое может, дорогие друзья, быть. Угу. А, тобто може балотуватися і ще Олександр Русик. А сьогодні в одному американському журналі було вказано про те, що наступний президент може бути в принципі навіть жінка, чи є дійсно в Україні на сьогоднішній день людина, саме жінка, і як астрологічно прогнози складаються, чи може найближчий час стати керманичем нашої країни саме, а, саме жінка. Ну, если какая бы и была возможность какой-то женщины значит, стать президентом, то это у Тимошенко, наверное, но у нее такой плохой символ. Пожилая женщина, только что постригшиеся волосы, смотрится в зеркало. Вот. Но, к сожалению, об утраченных способностей, не, не, значит, упущенная власть, желание управлять, но ничего не получается, и, значит, треснувшаяся... Трешнувшийся дворец да, и стекла у него. Поэтому, наверное, Тимошенко, но шансы у него у нее нулевые. Больше женщин никаких не может быть. Ну, правда, там еще какая-то женщина должна была пробоваться. Вроде бы еще какая-то, я помню, кандидатуру рассматривал. Но не, не показывает, что женщина показывает, что мужчина и в доме власти вот, находится планета Мужская Марс вот сейчас, да, в характер вопросе. И поэтому я бы так сказал, что будет мужчина следующий президент.